Всем привет, друзья! Дядька, поздоровайся! Привет, привет! Ага. Так, мы на рыбалке. Предновогодняя рыбалка у нас сегодня. Приехали за щукой. Погода морозная. После метели, бурана чуть-чуть морозная. Снега навалило так-то неплохо. Вода есть местами. Как местами? Местами вообще конкретная вода. Местами еще по колено снега. Но ходить можно. Жерлицы я уже выставил. Не отвлекался пока. Жерлицы выставлены, уже стоят. Место для нас пока новое. Мы здесь только разведаем. Дядька уже ловит окуня. Он прикормил еще чуть дальше на сорожку глубину. Я еще не занимался. Кстати, как раз позади меня солнце выходит. Красота. Красота. И сразу же хочу поздравить всех моих подписчиков и зрителей моего канала с новым, не с новым, а с наступающим Новым годом. Желаю много счастья, радости, любви, успехов во всем. И главное, конечно же, здоровья. Так, цель нашей рыбалки сегодняшней — это поймать щуку, конечно же. Также будем ловить окуня, будем ловить сорожку, если будет ловиться. Хотя дядька уже поймал, уже сейчас посмотрим. Уже поймал. Сегодня вроде 28-й. Сегодня 28, да? Сегодня 28 число. И сорожка есть уже. Сорожка уже одна есть. С утра было 22 градуса. Морозно сегодня. К обеду должно отпуститься температура. Но так-то легкий какой-то ветер есть. Но не критично. Ловить можно. Пока еще нормально. Народ тоже ходит. После нас 6 человек пришло. Мы дорогу пробивали. Шли по глубокому снегу. Хорошо, что снег пухлый. Идти нормально. Проблем нету. Так, ладно. Все, не отвлекаемся. Время тянется у нас. Болтовни много. Приступаем к рыбалке. Ждем щуку. Все, смотрим, не отвлекаемся. Короче, друзья, отлично. Снега навалом. Снега навалом. Рыба, кажется, есть. Сидит. Ага, нормально. Сработка. Холодно сегодня, капец. Руки конкретно обмерзли уже. Рожок, костер. Холодно. И сработочка у нас. Экспериментально поставил одну жерлицу. Палец замерз. Экспериментально закормил лунку, крутит. Закормил лунку и поставил туда жерлицу. Посмотрим, будет ловиться или нет. Так, пока крутит. Видно меня, нет? Сразу извиняюсь за ветер. Сегодня чуть-чуть ветер появился. Кстати, с утра его не было. А сейчас поддувает маленько. Так, все, дергаем, наверное. Опа. Есть. Ну, что-то несерьезное. Мелочь. Эх, отпустила перед лункой. Да что ты будешь делать? Мелкая? Мелкая была. Да. Ну, получается, по натяжке сразу было видно, что мелочевка была. Ну, все равно. Главное, сработка. Попробовать. Надо будет на удочке. Дядька вроде ходит, что-то вылавливает. Опа, соседняя выстрелила. Вот это да.
крутит, не крутит. Так. Воды, как обычно, навалом. Но здесь хоть не глубокий снег. Ну ладно, давайте попробуйте. Скорее всего, бросила. Не, бросила. Бросила. Так, ищем окунь еще. Опа, есть! Есть первая рыба. Не сказал бы, что горбач, но это будущий горбач. У нас работочка. Размотки почти нету. Смотрим. Окунь почти не берет. Одного окуня поймал. Дядька вроде пару зарожек взял. Но очень трудовая рыбалка такая. Вялится вообще вот третья поклевка. Вообще молчит рыба сегодня. Странно. Вроде погода более-менее такая. Не, бросила. Мастер-класс. Ильяс колором давит. О, хороший! Зверь! Вот это да! Вот понимаю. это рыбак, вот это я понимаю. На голый крючок, представляешь? Я в шоке, на голый А мы крючок. ловим на тройники, на крючки, всякая хрень. Кончик, прям смотри, кончик держится, блин, пленка тоненькая, ничего себе. Еле. Еще на голый крючок попробуем. Странное дело. Да, видите, сразу почуял, что это горбач давит. Почему ты головоль? В итоге не головоль. Ну, сейчас они вместе дружат, сейчас подойдет. Вместе. Ну что, друзья, ситуация такая. Щуку вообще почти не берет. 3 поклевки. Считай, все 3 холостые. Окунь тоже почти не берет. Только иногда поклевывает. Вроде в одном месте нашли сорожка, но поклевывает, но мелкая, блин. Так, здесь я прикормил. В этом месте. Совсем здесь. Вода выходит с лунки. Проблематичная ситуация. Трудовая рыбалка сегодня получается у нас. Капец просто. Я удивлен. Мороз еще, жесткий мороз. Капец просто. Хорошо хоть... Хорошо хоть костер разжег. Совсем другое дело уже с костром-то. Хоть можно и руки погреть иногда. Потому что руки замерзают моментально. Так, у нас сработка. Блин, только пришел. У нас сработка. Ну-ка. Сейчас гляну. Да, у нас сработка. Блин. Не удалось пока здесь половить. Ну ладно, сейчас придем обратно сюда. Удочку здесь ставлю. Только пришел проверить здесь лунку. Здесь глубина побольше будет, чем там. Там у нас 1,5 метра. 2 метров нету. И жерлицы стоят на глубине где-то от 50 сантиметров до метра 20, метра 30. Где-то 1,5 метра глубины стоят. В основном так. Только пришел сюда. И у нас работка. Сейчас идем.
Будем смотреть, что там сидит. Так, чутка размотана, но немного. Будем проверять. Что тут? Хоп. Тут, блин. Живца сорвало ушло. Да. Вот такой день сегодня. Одни, получается, холостые сработки. Кстати, самый интересный момент, то что здесь есть небольшой остров. Вот он впереди меня. Островок такой, так, что-то видно. Вот он остров небольшой с камышами, да? И там я, получается, выставил между островами. И самый момент, то что у меня сработки здесь, здесь, вон там была сработка. Получается, там жерлица, здесь сработала и там сработала жерлица. Так, что интересного, значит, где-то здесь рыба стоит, но мелкая стоит здесь. Вот что интересного-то. Мелочевка стоит. Ладно, сейчас живца вставим и идем проверять ту лунку. Так, больше сработок пока нету. Сработка была холостая. Ух, находился я по этому снегу, по этой воде. Было трудно. Спотел. На улице мороз, а я спотел. Ух. Так, ладно. Пробуем ловить. Что тут у нас есть? Я думаю, здесь поглубже будет. На тонкую снасть ставлю. Снасть 0,07 леска и маленькая, самая маленькая дробинка. Блин, уже замерзла. Блин, на ходу замерзает все. Чуть-чуть постоит и замерзает моментально. Мороз сегодня с утра 22 было. Мы не побоялись, приехали. Завтра обещает и днем 25. Куда не шло, думаю, лучше сегодня приехать, попробовать половить. А дальше уже новогодние праздники. Уже не будет времени. Хотя после первых чисел попробуем выбраться, половить. Должны что-то отловиться. Вот что-то. Клюет или не клюет, не пойму. Или ветер колышет. Что-то вообще не понял. Так. Так, до дна я дошел. И что-то ничего пока. Проверим глубину. Блин, и глубина-то небольшая, ё-моё. Я ожидал здесь 3 метра. Это какой 3 метра? 2 метров нет. Ну, может, 2 есть. Мелковато тут, мелковато. Глубины совсем нету, кажется, здесь. Странно. Попробуем все равно. Попробовать, может, что подошла. Какая-то рыба. Все, короче. По жерлицам нету большой рыбы. 4 поклевки. Одну щуку подержал еще на конце крючка. Как-то он еще шел к лунке, небольшая была, карандашик, может, шнурок. И все. 3 сработки вообще холостые. Живца срывает и уходит в основном. И все. Аккумулятор сел. Продолжаем. Поймал одного окуня. Да, одного окуня я поймал сегодня. Дядька поймал самого крупного. И пару сорожек я взял. И все. Вся рыбалка.
Короче, трудовая рыбалка сегодня конкретно. Толком ничего не берет. Погода мороз. Сейчас снег пошел. Что это такое? Что за погода такая? Сейчас снег метет. Я не удивлюсь, если метель выйдет сейчас. Хотя в поле, наверное, уже дует. Здесь просто лес и это. Возможно, лес прикрывает все-таки. Но ветер все равно, порывы появляется иногда. Был мороз, конечно же. Сейчас более-менее сейчас тепло более-менее. Я походил, сейчас мне тепло стало, наверное. Хотя посиди тут, замерзнешь, околеешь. Где-то 15 все равно есть. Да, 15 градусов все равно есть. Костер разожгли, помог костер, хоть руки отогреть. У меня пальцы все замерзли. Сейчас все нормально, вроде отогрелись. Да, перчатки подсушил, все нормально. Все, вся рыбалка сегодня. А дядька еще ловит, он вылавливает. Сорожки. Сорожку мелкую ловит. Главное, есть процесс какой-то. А так вообще рыба не хочет брать. Ладно, будем прощаться сегодня. Еще раз с наступающим вас с Новым годом. Ну все, пока. Увидимся в следующем году уже.